Да, привет. Садись. Скажи-ка, дядя, вот ты мне рассказывал про коллективы и изменения в них. А где же во всем этом человеческое общество? Хорошо, давай обсудим это. Мы с тобой действительно вначале рассмотрели то, какое у человека, если говорить о человеке, естественное поведение, его естественные устремления, да? Затем мы рассмотрели, как живые существа обитают в среде себе подобных, и человек в том числе. Мы выделили, как помнишь, два типа коллектива возможных. Это первый, который основан на естественных стремлениях и является просто их усилением и дальнейшим развитием. И второй тип – это такой коллектив, в котором возможны уже какие-то надстройки, отклонения и вариации вот этих естественных устремлений. Да? И вот именно ко второму типу относится человек. А дальше мы рассмотрели то, как вот этот коллектив может изменяться от своего естественного состояния до другого, то есть как у него появляются новые качества. Но действительно мы не рассматривали то, как это происходит в динамике, то есть как вот эти изменения закрепляются и остаются в этом коллективе, в этой группе лиц. То есть мы не затронули вопрос исторического существования коллективов, предметов, но если брать человека, то вопрос об историческом существовании человеческих обществ, то, что мы так называем. И поэтому сегодня надо вот этот вопрос рассмотреть, прояснить. То есть как коллективы живых существ, и в особенности человеческого общества, существуют в их исторической динамике. Так вот, если взять любой коллектив, то поведение индивидуальных его составляющих, то есть живых существ или людей, если мы берем уже человеческий коллектив, может быть описано как вот именно характеристики или структура, или как организация, как связь элементов вот именно этого коллектива, то есть как качество этого коллектива. И в случае человека это может быть описано как правила поведения, как модель поведения, как идеи, то есть какие-то правила. Они могут быть даже записаны. Скажем, в нашей стране все люди должны иметь среднее образование, то есть все дети должны сначала ходить в школу. И это тоже определенная модель поведения, которая на самом деле формирует вот именно тот коллектив, которым является наша страна на данный момент. То есть вот эти модели поведения, они могут быть закреплены в законах, правилах, в ритуалах, писанных, неписанных. Например, как себя нужно вести за столом, таких законов нету. Но тем не менее, если человек современный, я беру нашу страну опять же, ведет себя не так, как у нас принято, то долго он не протянет в хорошем обществе на самом деле. Но при этом, смотри, вот эти правила могут быть закреплены, например, в виде законов. И на самом деле в виде законов закрепляются именно те правила, которые, скажем так, выполнение которых критически важно для существования именно вот этого общества. То есть, и для современного государства это прописано в Конституции, скажем. Знаешь, такой закон, да? Но вот смотри, нам известно множество законов, скажем, древних государств. Допустим, да? Скажем, законы Древней Греции или Древней Спарты, еще какие-то законы Египта, Вавилона. То есть эти законы у нас есть. Но эти общества, они живут сейчас? Уже не живут. Да, то есть получается, что писанных правил недостаточно, так? То есть нужно что-то еще. Во-первых, эти правила должны быть, они должны быть записаны, но этого недостаточно. А что еще требуется для того, чтобы вот этот коллектив жил? То есть почему у нас есть все знания о древнегреческой цивилизации, скажем, как самый такой ходовой пример, есть даже территория, на которой было вот это государство устроено.
Ну, то есть современной Греции, между прочим. Но там сейчас уже совершенно другой коллектив, совершенно другое государство. Знание о том, что там было, какие законы, оно сохранилось. Все эти памятники, но государство там уже другое. И коллектив там уже совершенно другой. Вот что изменилось? Ну, изменились люди в целом, наверное, за все это время. Ну да, но то, что меняются люди, то есть меняются поколения, это на самом деле нормально. То есть, скажем, какое-то государство может существовать 1000 лет, как вот это известно про Египет или там еще какие-то. Там 1000 лет был один и тот же тип коллектива. Люди занимались тем же самым. По сути, какими-то сходными поведениями, сходные модели были. То есть вопрос не в том, что меняются поколения. Вот что там поменялось? Законы остались, территория осталась, строения даже остались. Можно съездить в Грецию и посмотреть на все эти пыльные руины. Но прервалась преемственность, скажем так. То есть те модели поведения, которые были вот записаны в этих законах, скажем, в законах Ликурга в Спарте, они записаны. Но прервалась вот эта связь людей, которые непосредственно передавали вот эти нормы поведения. Ну, по каким-то причинам они там исчезли. Либо были уничтожены, либо ассимилировались, это не важно. То есть оказывается, что вот эти нормы поведения, вот эта структура коллектива, то есть то, как какое-то общество удовлетворяет свои потребности, по большей части естественные, то есть именно вот эта вариативность удовлетворения естественных потребностей, она должна в первую очередь передаваться через непосредственную связь. То есть, как я уже говорил, про школу, про манеры поведения, про ритуалы, скажем. У нас и вообще любой коллектив, он продолжает свое существование только до тех пор, пока осуществляется вот эта непосредственная передача всех вот этих законов, всех вот этих убеждений и образа жизни. То есть того, что можно назвать мировоззрением. И это связано как бы еще с тем, помнишь, в нашей самой первой беседе я говорил о том, что есть два типа знаний. Есть знание каких-то фактов, то есть информация, записанное знание, и непосредственные умения. И вот записанные правила поведения в коллективе, они относятся к информации, то есть к знанию что. То есть можно взять книжку или посмотреть в интернете и прочитать то, как жили люди там, в Спарте, скажем. Какие у них были законы. Но то, какие умения у них были, то, как они непосредственно воплощали эти законы в жизнь, то есть как они тренировались, как они готовились к войне, как они организовывали свой быт, это полностью вот в эту информацию переведено быть не может. Поэтому вот этот коллектив, он существует только до тех пор, пока есть вот эта непосредственная передача не только каких-то идей, убеждений, но и умений и вообще всего образа жизни. То есть полностью это описать, скажем, в какой-то словесной форме на самом деле невозможно. То есть если есть преемственность поколений, вот так это называется у нас, тогда этот коллектив продолжает свое существование. Если же ее нету, если она нарушается по каким-то причинам, ну, скажем, либо в результате войны, или в результате какой-то катастрофы, например, переселения, причин может быть множество. Если вот этот вопрос нарушается, если эта структура нарушается, непосредственной взаимосвязи, то, скорее всего, этот коллектив, конечно, будет уничтожен и придет к своему завершению. Там могут быть небольшие варианты, когда он возрождается, но это не часто происходит. И вот если объединить процесс передачи вот этих знаний, то есть знания к информации, которые записаны в законах, в правилах, еще где-то, и навыков, которые непосредственно передаются от старшего, как правило, поколения к младшему поколению, все-таки так осуществляется в большинстве случаев, то это можно охарактеризовать как задачу вообще формирования определенного мировоззрения у тех, кто станет впоследствии полноправным членом вот этого коллектива, ну или у новых членов. То есть, скажем, например, коллективы могут распространяться и развиваться не только путем
скажем так, прямого биологического наследования, когда какие-то образ какой-то жизни родители передаются детям. Это только один из возможных видов, такой самый базовый, самый естественный, потому что дети, естественно, копируют поведение своих родителей. Ну, знаешь, такой достаточно полушуточная история, чтобы узнать, как будет выглядеть человек во взрослом состоянии, нужно посмотреть на его родителей. Если это девочка, то на мать, если мальчик, то на отца. И в большинстве случаев мы увидим то, каким он будет через там, определенный промежуток времени. Это и, как правило, это работает в большинстве случаев. Это самый базовый, самый простой для человека способ передачи вот этих вот уже сложной организации, вот, вариативности удовлетворения естественных потребностей. Но также может быть и передача, скажем так, ну, горизонтальная, так это называется, то есть от одного человека к другому, скажем, путем распространения мировоззрения. Ну, например, если кто-то убеждает кого-то в своей точке зрения, и человек ее искренне принимает, и начинает следовать тем правилам, которые он принял, то значит, он поменял свое мировоззрение. Ну, скажем, если вот там европейская цивилизация, европейская культура пытается навязать свое мировоззрение всем остальным. Родственных связей между ними прямых нету. Ну, только какие-то общие предки, естественно, потому что это люди все. Но прямых родственных связей нет. Но, тем не менее, они пытаются навязать свое мировоззрение, свой образ жизни, свои правила поведения. И такое тоже возможно, и такое происходит. На самом деле, это достаточно часто бывает. То есть, может быть передача мировоззрения там, как вертикальная, так и горизонтальная, в указанном выше понимании. И, по сути, вот эта передача мировоззрения и является средством для поддержания устойчивости каких-то коллективов и для их распространения, роста и продолжения их жизни. И вот такое формирование мировоззрения или формирование личности уже может быть применительно к человеку названо как создание определенной структура организации поведения, которая надстраивается над его видовым поведением, над вот этими его естественными стремлениями. И если выполняются описанные и оговоренные условия, то есть поддержание вот этих моделей поведения, их распространение, тогда эти модели поведения надвидовые могут существовать уже достаточно продолжительный период времени. То есть, если взять какие-то древние цивилизации, то вплоть до тысячелетий, ну или даже нашу культуру. И как раз вот это хорошее слово мне вспомнилось, культура. То есть вот это вот уже может быть названо именно культурой, как именно надвидовой организацией поведения. То есть это культура и общество вообще, в строгом смысле слова, это мое определение, это вот как раз система поведения, которая надстраивается над вот этой над естественным видовым поведением какого-то вида. Ну, в нашем случае человека. Вот. И она уже может существовать долго и может носить изменения, и там уже возможны проявления различных стремлений. И в том числе даже из такого стремления, с которым мы начали вообще наши беседы, это стремление к знанию.